Всем привет! Вот очередная книга, которая называется Доктор Сон. Это продолжение романа под названием Сияние. Его вторая часть, которая вышла под названием уже чуть-чуть другим, под названием Доктор Сон, который рассказывает о Дэнни, мальчике, который обладает сверхъестественными возможностями. Выйдет а, вот таким образом на украинском языке. Сбоку выглядит вот так вот. На обороті, вот так отак от. Я прочитаю на українському язиці, тому що в предыдущий раз я питався переводить на русский і у мене вийшло коряво. Так що лусо прочитаю так, як є. І так, минуло багато років, але зловісні примари, покинутого готель, досі не дають спокою вже дорослому Дені Торренсу. Його сяйво стало для нього прокляття. Якось доля зводить його з особливою дівчинкою Аброю. Вона обрана, і її сяйво сильніше за всіх. Але зовсім поруч кровожерливі демони з, з, не, з непримітним ній личині. Вони полюють за, життя, за життям душею дитини. І тепер тільки Ден може її захистити. Але не всіх демонів можна позбутися, адже деяких з них частина тебе самого. Отаке от от описання. Значить, на русский язик Дені продовжує жити далі. У него на пути встречается маленькая девочка Абра, которая владеет теми же самыми сверхъестественными возможно возможностями, что и Дэнни. Но за Аброй, за Аброй охотятся некие демоны, которые пытаются ей навредить. Ну а что будет дальше, это будет известно в следующих видеороликах. В особенности первые 100 страниц прочитанной книги и о сюжете самой книги, когда прочитаю ее до конца. Вот такой она толщины. Здесь есть я смотрю иллюстрации книжки вот такие да, сделаны, сделаны они качественно приятно смотреть ну, вот. Ну, вот здесь нормально так вот такая вот барышня дальше вот это я как понимаю сама абра это маленькая девочка ну, будем смотреть дальше а демоны наверное вот эти я так понимаю Итак, издательство это тоже клуб семейного дозвилья это наш украинский издатель а что хочу сказать что вот Конечно, так сложилась ситуация, что книги у нас сейчас в Украине вот на русском, на, на русском на украинском языке стоят намного дешевле, чем русскоязычные. С чем это связано, не знаю. Скорее всего, это связано уже с импортом. Но так сложилась ситуация. Итак, здесь 544 странички. Я в интернете смотрел, как выглядит этот роман в англоязычном варианте, то есть так как он продается в Америке, я так понимаю, там две я видел обложки. Одну точно такую же с котом, и вторую там, где как бы таким дымом написано в «Доктор Сон». Ну, что мне понравилось, что в принципе обложка соответствует оригиналу. Также похожие обложки выпускается этот роман в Соединенных Штатах Америки. Ну вот, так что давайте будем ждать следующего видеосюжета, в котором я расскажу о первых 100 прочитанных мной страниц этого романа «Доктор Сон». Спасибо за внимание.